загонять в Владивосток. Загонять. Вот с этого момента попал в Вот. Ну я уже проехал 43 мили, 44. Погодка у нас вон там все затягивает. Местами обещают дождь. Так что, может быть, попадем в небольшой дождик, а может быть и в большой. Время сейчас где-то 9 утра. Где-то так, плюс-минус 10 минут. Надо купить часики, повешать сюда. Там солнце, а там тучи тянет. Надо заехать, купить еще хлорного железа. Чего, блядь? Чтобы нам травить металл. Я там показывал в прошлом видео, то, что я делаю эти, ну там нож сейчас делаю, на ближайший аукцион будет, вот. Сегодня-завтра, блин, выложу уже в Инстаграм. Что, я не понял? Сейчас вот куплю хлорного железа. Ну и скорее всего сегодня я уже его и протравлю. И может быть сегодня уже и выложу его. Постараюсь это видео выложить по максимуму, как можно быстрее. Может быть, даже его как бы сегодня и буду монтировать, а завтра на следующий день уже выложу. Так что давайте сделаем так. Аукцион я сделаю по тому ножу, который керамбит в виде пера 2 в 1. Я сделаю аукцион тогда, когда выложу это видео, в тот день, когда она выйдет это видео, и получается в тот день, когда будет у нас аукцион. Ну, может, кому надо будет, заинтересуется, может, что. Так что ориентируйтесь на это видео. Аукцион будет длиться 1 неделю, 7 дней. На моем инстаграме. Нихуя не понял. Ну, очень интересно. Вот сейчас пока едем в Владивосток. Да ладно, всем похуй, ты чё? В принципе, нам там ненадолго. Заехать в рыбный порт, забрать документы. И помчимся. А, не, еще надо в 3 места заехать, да. Рыбный порт, потом и еще одну контору. Тоже сделать документы. Там быстренько делаем документ и едем, покупаем хлорное железо и едем домой. О, меня какая-то машина догоняет. Я держу скорость примерно 140. Так, ну что, вот мы почти добрались до Владивостока. Вон Владивосток прямо. Это низководный мост, дефриз. Тут вроде как солнышко выходит. Тучу мы пока объехали. Посмотрим, как обратно будем. На море штиль. Штиль, ветер молчит. Упал белой чайкой на дно. Штиль, наш корабль забыт. Один в мире скованным сном.
проснется бриз. Жди, сходим с ума, жара пахнет черной смолой. Смерть одному лишь нужна, и мы вернемся домой. Его плоть и кровь вновь насытят нас, а за смерть ему может Бог воздаст. Что нас ждет? Море хранит молчание, жажда жить сушит сердца до дна. Только жизнь здесь ничего не стоит, жизнь других, но не твоя. Нет, гром не грянул с небес, когда пили кровь так зверя. Но нестерпимым стал блеск места, что мы южным зовем. И в последний миг поднялась волна, и раздался крик: впереди земля. Что нас ждет? Море хранит молчание, жажда жить сушит сердца до дна. Только жизнь здесь ничего не стоит, жизнь других, но не твоя. Что нас ждет? Море хранит молчание, жажда жить сушит сердца до дна. Только жизнь здесь ничего не стоит, жизнь других, но не твоя. Так, все забрали. С рыбного порта уже вышли.
Это стена, что встала между нами. Высотой цунами, пока каждый из нас гадает, что ж будет в финале. Видит картинку яркую, как в глянцевом журнале, тем самым ее в пространстве материализуя. И ждет душа, пока разум глаза разует, глядя на то, что вижу, лишь коротко скажу. Такое чувство, что скольжу по острому ножу. Стоит лишь только осознать, что ты среди зомби. Стоишь, а им конца не видать на горизонте. Оказывается, что мы сами себя едим. Ты им не видим, поэтому и не вредим. Радует лишь то, что под радугою не один, а любую злую мысль вместе мы опередим. Гадать не будем, вокруг с любовью поглядим, а то, что увидим, слава богу, обратимо. Зомби, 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 идущий без души, жаждущий укусить, и тем идущим не видать конца на горизонте. Зомби, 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 идущий без души, жаждущий укусить, и тем идущим не видать конца на горизонте. Сценарий фантастичен, но реален. День за днем души продаем и лица теряем. И скоро трудно отыскать будет хотя бы остров, там, где пока еще людей не превращают в монстров. И мысли злые до всего живого не коснулись, где Богу подобные не спали, али проснулись. И та лишь мысль всесильна, если она чиста. Она простая, все поставить на свои места. Сказать живи и нежить оживить, пускай себе живет, яблоки жует. Ведь все мы братья тут, или же побратимы, и пока мы едины, мы непобедимы. Многие лета и многие зимы, любые злые помыслы лишь вместе отразим. Мы гадать не будем, вокруг с любовью поглядим, а то, что увидим, слава богу, обратимо. Зомби, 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 идущий без души, жаждущий укусить, и тем идущим не видать конца на горизонте. Зомби, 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 идущий без души, жаждущий укусить, и тем идущим не видать конца на горизонте. Зомби, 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 идущий без души, жаждущий укусить, и тем идущим не видать конца на горизонте. Зомби, зомби. Так, ну что, погодка у нас распогодилась, я бы сказал, даже очень жарко, Это, конечно, неправда. когда ходишь. Осталось заехать еще в одно место. Ну, на свежего воздуха маленько пустить. Так, разворот где у нас? Так, ну получается, что мы все сделали. Все, что надо было. Осталось купить только хлорное железо и все.
А что, так можно было, что ли? Так, что, все купили? Что он сказал? Выдвигаемся домой уже. Ветер дует как бы такой нормальный. Микрофон выдувает с камеры. Так что порой, если будет звук пропадать, то, блин. Город я решил объехать по объездной. Потому что там эти ремонты дорог. Поднялся ветерок, но туда ехали, море был штиль. А сейчас вон потихо волны. Пошел дождик. Уже ноги потихо промокли. Все, ноги по колено мокрые. Боже мой! Да всем насрать! Ох, какой хороший пошел. Прямо вообще ништяк. Люблю в дождь кататься. Особенно в ливень. Когда мокрый до трусов. Особенно вот за грузовые машинами сзади ехать. Это вообще ништяк. Я ж ничего не вижу вообще. О, все, потекло, сапоги. Прям ручеек такой чувствую, потек. И в сапоги, и в пояс потекло. Трусы. Надеюсь, успеем до остановки доехать. Не знаю, надо, нет, на остановку заезжать. Вон чувак, нифига, там сзади куртка надулась у него. Я уже думаю, уже смысла нет останавливаться. В принципе, логично. Так, ну что, здесь вроде как солнышко. Кому было интересно, подписывайтесь на канал. Ладно, неплохо. Всем пока, всем удачи. В общем, ехал я, и чутка я не доехал. А не доехал почему? Опа-на! Наши российские дороги у меня вырвало просто куски аж с крыла. Мне хочется плакать. Сейчас пока подлечим, чтобы до дома доехать. А там дальше уже... Ладно, и так сойдет. Будем думать. Love is you.